Люди, нихуя, Коляня, братан приехал. Ну, друг мой. Ну, какой заглуши. Нихуя и башит-то как. Ой, извините. Ты чё? Ну, тараф. Ну, какой заведи сейчас. Нихуя и башит. А да, чуть оборотов? Пропадает, да? Ну-ка на средних дай, подержи. Вот так, стой, держи. Коля, сейчас подожди-ка, сбрасывай. Туши его. Туши его. Я, блядь, это 1АЗ мотор, я не помню. Вот у Ильихи же делал антиквару такой. Ну, не смотри. Ладно, ну на анализ не знаем. У него же компенсатор есть, нет? У него же заклинило. Или там, блядь, Там втулки, втулки. которые... Короче, надо вспомнить.